Ребята возвращались с гонок. Случилось ДП пол четвертого утра, когда они ехали в сторону дома, я так понимаю. На перекрестке в них врезался полицейский приус с двумя пассажирами, водители пассажиров. Ребята, когда столкнулись, полицейские даже не вышли с машины спросить, что случилось, нужна ли материальная, моральная какая-то помощь. А, заметьте, на секундочку они стражи порядка, но не нужны, нельзя выйти? А, приехала, приехали следователи, приехали противники, все это начали разгребать, делать, но в итоге. Никто ничего не знает, никто не виноват. Камер не было, оказывается, хотя три камеры висят на перекрестке. На перекрестке, там, где случилась авария, было три камеры. Почему-то после аварии, после того, как начало расследоваться дело, камеры исчезли, камеры не работают, улик нету, ничего нету, все пропало. И где доказательства? Понятное дело, что очень тяжело доказать то, с чего нельзя взять материалы. Поэтому мы собираем материал, пытаемся доказать сделали пост сегодня в группах в Харьковске. Сегодня все собрались, потому что ребята понимают, насколько это важно. Потому что все здесь водители, все здесь ездят за рулем, и все понимают прекрасно, что такие ситуации нужны. Спонтанно мы буквально администраторы ну, автоклубов написали посты в группу, все это прочитали, все позвонили по своим друзьям, родственникам, близким, знакомым. И мы буквально в течение трех часов собрали более ста машин. Если ты лишил двух людей жизни, то ты должен за это заплатить, понимаете? То есть, я считаю, что невинные люди не должны страдать, а должно быть все закону. Вот мы. И